по сравнению с телом, то есть это уже такая миниатюра человечка. Полностью сформировались ногти, что очень интересно. Есть уже все зачатки молочных зубов, кстати, их 20. Кишечник, развиваются в кишечнике ворсины, которые имеют колоссальное значение в переваривании пищи. Что с матусой? Да, с мамочкой тоже происходят определенные изменения. Чем больше срок беременности, тем для мамочки более как бы, ощутима беременность, скажем так. Уже животик, так? Начинает округляться животик, да, начинает сглаживаться линия талии. Кстати, к 16 неделе девочки могут набрать до 2 килограмм веса, 2, даже 2,5 кто меньше, тоже не расстраивайтесь. Если был токсикоз беременности, естественно, это будет меньше вес набран. И, в общем-то, хочется сказать, что вот за второй триместр девочки могут набрать от 5 до 7 килограмм. Это практически 50-60% от общей прибавки массы тела, которую мы ожидаем к концу беременности. Мы сегодня дуже хотим поднять такую тему, как совместные пологи, партнерские. Я хочу, как специалиста, вас запитати. Загале, на сколько это потребно? Партнерские роды, роды, которые проходят в индивидуальном родзале, то есть роженица находится э, одна в присутствии своих родных людей, родных близких людей. Э, кто могут быть партнерами в родах? Это могут быть, может быть муж, может быть мама роженицы, может быть сестра, может быть подруга. Одним словом, тот человек. Который, с которым у мамочки есть духовная и эмоциональная связь, который может ее, на нее благоприятно повлиять в родах, с которым она будет чувствовать себя спокойно, расслабленно и защищенно. За То есть, какими вот критериями нужно выбирать себе партнера? Ну вот именно за этими критериями. То есть комфорт? Да, тот человек, который эмоционально, психологически на вас хорошо действует, в присутствии которого вы можете расслабиться, вы можете довериться, вы не будете стесняться. Для мамочки, конечно, это очень важно. Чем женщина спокойнее, тем спокойнее происходят роды. Даже замечено научно, что она меньше испытывает боли, что роды сокращаются во времени, что нам, как врачам, меньше приходится применять лекарственных средств для стимуляции родовой деятельности или для обезболивания родов. Понимаете, присутствие родных людей ну, нельзя переоценить. Мы называем это, знаете, вот та а, волшебная золотая пилюля, которую мы, как врачи, ну, не можем дать при всем нашем а, большом сердечном желании. Если все-таки женщина выбрала мужчину за партнера себе, то может ли как-то психологично, на эмоциональный может стан мужчины в весь этот процесс, в котором он будет брать участие? Да, может а в каком случае давайте разберем, если партнер не готов к этому событию? То есть, когда может наступить э, страх перед родами, да, когда могут, э, вот если партнеры не подготовили к родам, то есть, э, он не читал литературу. Я благодарю вам, пани Валерия, за ваши комментарии и ответы. Я гадаю, наши будущие матуси, будущие татуси, бабуси и та другие, найдут сегодня для себя много интересного и выручат все же таки, нужны чи не нужны им вот такие партнерские пологи. Я очень надеюсь, что мы были полезны нашим телезрительницам. А у наступній рубриці, шановні глядачі, я пропоную вам вирушити до гончарної майстерні. Неймовірні глечики, чашки та інше зроблено своїми руками. Це все можливо. Гайда з нами на майстер-клас. Гончарний круг винахід, за яким люди тисячі років виготовляли різне побутове приладдя. Чашки, тарілки, гечики. Але з появою промислових цехів гончарна майстерність, на жаль, практично пішла в забуття. А даремно. працюючи за гончарним кругом, ви не тільки маєте можливість зліпити виріб за смаком, а й повністю розслабитися завдяки контакту ваших рук з таким матеріалом, як глина. Існує думка, що вона має особливе біополе. Працюючи з глиною, агресивна людина стає більш врівноваженою. Невпевнені в собі люди, займаючись ліпленням, знаходять почуття контролю та володіння собою. Глина передбачає пізнання зовнішнього світу через тактильні відчуття. Цей матеріал володіє дивовижними пластичними властивостями, що дозволяє зробити з нього не тільки ідеальні за формою тарілочки чашки й інший посуд, а й декорувати їх функціональними деталями, орнаментами та об'ємною аплікацією. Сегодня мы попали в гончарную мастерскую, с нами Евгения Борисова, и мы будем лепить из вот такого куска глины сердечком. Расскажите, пожалуйста, какая бывает глина? Глина бывает разных цветов и по свойствам тоже отличается. Мы с вами будем сейчас лепить и серой глины. Она более оптимальная для работы, для детей тоже. Очень приятная на ощупь и полезная для кожи. Для работы нам нужно закрепить наш кусочек глины по центру. Для этого нужно вот так вот сильно кинуть глину, чтобы она прилипла. Глина была вот мягкая такой, да, и поддавалась нашим уплотнениям, движениям. Что нужно с ней сделать? Как ее вымачивать или что? Но она хранится в брикетах довольно-таки, но не твердая mm -hmm. и не мягкая. Такой средней мягкости. Ее нарезают пластами по 2 сантиметра и на полчаса заливают водой. Она впитывает в себя воду и становится более мягкой. Потом ее замешивают на плотной ткани, как тесто, и она становится вот такой вот мягкой, как пластилин. Так, хорошо, мы прилепили, можно так сказать, нашему э, кругу венчуарному глину. Что делаем дальше? Теперь, когда мы закрепили наш кусочек, нам нужно будет смочить руки в воде. Мы намочили нашу глину, мы раскрутили круг. Что дальше делать? Теперь нужно, получается, вот так вот по подушками обнять да, глину. И вот почувствовать сам кусочек. да? у нас пока еще неровный, да, и немножко не по центру, вот видите? На первом этапе мы с вами будем центровать глину, по центру ставить кусочек, чтобы изделие получилось ровно. И когда мы его немножко пригладили, мы его сейчас будем поднимать вверх и опускать вниз. Этот этап называется центровка. И заодно будем выгонять пузырьки воздуха из глины. Для этого смотрите. Да, да. Нужно ровными ладошками, да, вот так вот потихонечку придавливать и поднимать руки вверх. Mm -hmm. Каждый раз нужно начинать вот снизу. Нам нужно будет сделать вот такой вот ровный столбик. И теперь мы будем опускать наш кусочек при опускании воздух будет пузырьками выходить и лопаться. И теперь мы будем делать получается в середине отверстия вот такое вот. Да? Нужно двумя большими пальцами mm -hmm. продавы, у нас получается вот такое вот отверстие. Но нам нужно не до конца додавить, да, чтобы осталось дно у изделия. Mm -hmm. Но воду мы добавляем постоянно. Я понимаю, да, да, потому что глина скользила в руках, если воды не будет, она потянется и изделие может просто испортиться, оно сломается. Mm -hmm. Вот, и теперь мы будем вытягивать вот эти вот стенки. Они сейчас у нас довольно-таки толстые, низкие, да? Mm -hmm. Чтобы изделие смотрелось красиво, нужно их сделать повыше и потоньше. Вот так вот отнимайте стенки, mm -hmm. потихонечку вот так вот вверх. Mm -hmm. А в домашних условиях можно ли заниматься гончарством? Конечно, Обязательно можно. ли вот такой вот. Гончарный круг может и не пригодится, потому что раньше да, люди, когда вот древние, да, у них не было гончарного круга, они занимались ручной лепкой, они скручивали жгутики такие и вот так вот наматывали их, да, по спирали. И потом сглаживали, и получалось там горшок какой-то кувшин то есть уже другая техника э, получается но да, этому есть место конечно да можно слепить также изделия вручную без гончарного угу. круга чтобы mm -hmm. было ровно мы берем ставим шило вот так вот mm -hmm. и, и снимаем вот аккуратненько, ну. не верится что это будет сердечко и сглаживаем и Сейчас для того чтобы сделать наше сердечко да мы вот так вот получается берем ладошками сглаживаем mm. вот, этот вот угол mm. загибать вот и серединку нужно вот сюда вот загнуть вовнутрь Расскажите, пожалуйста, вот у нас уже получилось такое красивое сердечко. Сюда мы после обработки сможем положить дома и конфеты, и цветочки, и камешки. Но вот как все-таки проходит процесс полного изготовления? Что теперь? Теперь изделие оставляется на сушку. Сушится примерно 1-2 дня в зависимости от толщины стенок. Если стенки более толстые, да, то оно 2 дня сохнет. Если чуть потоньше, то достаточно одного дня. Когда оно полностью высохло, его ставят в печку. На 12 часов идет обжиг при температуре 1000 градусов. Угу. Потом печка остывает, изделие достается, и можно его уже применять в быт, можно с него пить. Если это, например, чашка, да, и сердечко, вот, например, можно там что-то ложить, мыть его, но пользоваться им в быту. У нас сегодня получилось очень интересное, удивительное изделие. Я уверена, если у нас вышло, у вас получится намного лучше. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання, пишіть їх на електронну адресу paschristina.ua.gmail.com. І ми разом з досвідченими спеціалістами обов'язково знайдемо відповіді на них. А це була остання сторінка нашого сімейного тележурналу Світ родини. На сьогодні все настав час прощатися, але ненадовго. Вже через тиждень у той самий час я чекаю на вас на 27-му каналі. З вами була я, Христина Пасічник. На все добре, бережіть вашу родину та нехай щастить.